трибуна. Как вы относитесь к работе проституток по веб-камерам? Я очень сильно плохо отношусь к этой работе, так как считаю, что это унижает девушку, ее самооценку, развитие и просто не продают себя и свое тело таким образом. Я считаю, что это не очень как бы, и корректно, и красиво для молодых девушек. Ну, в наше время много достойной работы можно найти. Достойнее этой намного. Вы знаете, мне 42 года, поэтому мнение неоднозначное. Эм, как взрослый человек, наверное, я это осуждаю. Как если бы вернуться много лет назад и понимать, что такое, и как выкручиваться, ну, наверное, бы не очень бы осуждала. Поэтому, наверное, самое главное, чтобы при этом оставаться ну, человеком, может быть, порядочным, может быть, справедливым, хорошим. А как уже и почему ее туда загнала эта судьба, ну, наверное, каждое мнение свое пусть остается. Я считаю, что это как бы не культурно, не гуманно. Ну, я отрицательно отношусь к этому поводу. Отрицательно. Я считаю, это должно быть у каждого свое, и не надо навязывать свои какие-то услуги, свои. ведь это все за деньги. А я считаю, что должно быть по любви взаимно и не должно выставляться на показ. Отрицательно однозначно. Она, а потом ну, потому что это, ну, в моем воспитании это неприемлемо. Девушка должна оставаться девушкой, прежде всего, женщина, это мать, хранительница очага, но никак не выставлять свои красоты на показ. Отрицательно отношусь. Почему? потому что не стоит свое внутренние показывать вот так откровенно на весь мир это я не, нельзя этого делать я считаю я отношусь очень отрицательно это плохой пример для молодежи открытая трибуна